Если вы услышали стук в передней части автомобиля, то обратите внимание на амортизаторы. Они не должны быть с подтеками, это первый признак, что он стучит. Либо он полностью грязный, под пыльником, имеет большое количество мусора, который дал боковой люфт при износе. Дальше обращаем внимание на верхнюю шаровую. Верхнюю шаровую проверить легко, если у вас есть плоскогубцы крокодилы. Также очень часто стучит наконечник рулевой тяги. Также может стучать внутренний наконечник. Чтобы его проверить, вам нужно его провернуть и подергать. Также стук, люфт и износ может быть в самой рулевой рейке. Чтобы проверить нижнюю шаровую, ее нужно просто пошатать. Если, подергав колесо, вы увидите небольшой люфт, значит точно шаровая под замену. Также нужно проверить шаровые поперечной устойчивости. Также проверяем втулки поперечной тяги. И если видео было информативным, поставьте лайк и подпишитесь на мой канал.